Ни одна в меня красотка не бывала влюблена. Вдруг? Нежданная находка. Ферфафуся Гамина. Сам не знаю, что случилось, и не знаю, кто она. Только знаю, что влюбилась. Ферфафуся Гамина. То письмо ко мне напишет, то летит ко мне сама. В ухо мне желанием дышит. Ферфафуся Гамина. Опустив устало веки, тихо шепчет мне она: я твоя, твоя навеки. Ферфафуся Гамина. Я же мощной рукою отстраняю прочь ее, прикрываю ногою возлицая: не твое! А она: ты мне отрада, я твоя, твоя навек. Я кричу: отстань, не надо! Я женатый человек. А она: женат, а восли, на, возьми, употреби. Я кричу: возьмешь, а после не докажешь алиби. Ну тебя! Пошла в болото, и, поддав ее ногой, прямо в дверь без поворота, вышиб вон, вот я какой. Да, я вел себя примерно выше страсти и толпы. Я скажу, и будет верно, мой супружество с толпы. Но я требую ответа на вопрос мой: чья вина, что в меня влюбилась эта Ферфафуся Гамина? Кто ты мне? Сестра, подруга, враг ли хитрый или жена? Мои воль ты, дева круга, Ферфафуся Гамина! Ты как будто бы нарочно не даешь себя словить, но по слухам и заочно я не в силах полюбить. И зовут тебя паскудно, есть же лучшие имена. Даже выговорить трудно. Ферфафуся Гамина.